Так, вроде что-то появилось. Так, здесь закроем все, если овни да нет. Так, здесь закроем все, если овни да нет. Так, здесь закроем все, если овни да нет. Не понял я, где здесь эта штука. Алло. Здорово. Алло. Здорово. Алло. Entry number one here. We have five entries so far, and these guys are in the line to win. Entry number two here, and actually the first entry is from Henry Burton, posted on, by the way, if you don't know, that's facebook.com/scancomputersinternational. We have another one here, which is by Wes Lee. Trent says, holy shit. This is like a tech guy's worst nightmare. He's looking at this and he's wincing. It's like curled up in a ball in the corner going, I can't watch. Computers like this, I'm surprised the fans even work. It's like a personal heater. You have like a personal radiator in there. Entry number three here by Dominic. Very dirty rig. Look at that. What the hell? Look at that behind the PC. That's so bad. That's so bad. You're a dirty guy. Moving on to entry number four here. Wow, that's pretty bad too. What is this? It's like just in a garage, it's like on green a trolley foam or some shit. That's not even working. It's like a PC that's been dead for years. And then finally, that one's by Robert Locke. And then the last entry here by David. Wow, look at that. Wow. David, you're slacking, man. He's got a clean desk, I suppose, but he's got a very dirty rig. And that's all the entries, guys, so far that have come in. So go over to facebook.com/scancomputersinternational. Show us your rig. Show us how dirty you actually are. Stop breaking. Too good trying to break the system. Anyway. Too good making a presence in the corner here. No microphones, but he's reading his Diablo 3 book. Getting ready for Diablo 3 launch. Alongside Scrift too, but we're almost ready to get this game underway. If anybody hasn't yet, do make sure to check out our sponsor, Scan. They've given us 5 tournaments so far, and it's great to see a sponsor stay loyal to the scene and just give us tournament after tournament after tournament. And there is also, offers for today. So scan.co.uk/today-only to check out the offers they have. Just see if you want to buy something, if you want to send me something. I do need stuff, so. You want to do that, go to Scan, get the offers, send it to me, give me stuff. And it looks like we are almost ready, Semlar, to begin with our third quarterfinal here, which is going to be the King of the North playing for the first time for his new team. Semlar, to begin with versus our third you. Quarterfinal, yeah, which is going to be play. Going, playing for the first time under his new team tag,
Evil Genius making a transfer just a few days back from Mouseports to Evil Genius. If you want to look at a funny picture of Thorzane, evilgenius.net, and have a look at my Photoshop picture. Yeah, I'm just wondering, can Thorzane even grow a beard? Because it seems like that's a requirement to. If you're playing for EG. He's going to have chance to. And so. He's going up against Team key pro player here. It's actually pretty impressive. He has a lot of problems in PvP, but in PvT, Prosper Zerg, he actually picks up a lot of wins for the team and gets them the wins necessary to move on through different team leagues. So a great guy to have in the tournament. Very excited to see him play his first time here, representing Team Dignitas, of course, Team Dignitas Invitational here. But he is going up against Evil Genius's Thorzane. He is going up against the King of the North, man. The Viking the boss. This is the head of Sweden. So that's a pretty big thing to try and topple, man. It is. It is a big thing. So, big thing. Are you ready? It's a big thing. It's not a dirty thing. Yeah, I'm ready. I'm ready. It's a big coffee. Thing. Of course, the DreamHack ISO Open, the DreamHack Stop number one of 2012 champion here, Thorzane. Bishu is ready. Let's see if Thorzane is. We can get this game underway. Remember, this is still best of three. First map is Cloud Kingdom, going on to loser picks from the GSL map pool. Mm-hmm. These guys are ready. Let's do get it. This game underway here. Both are ready to go. Let's make sure your ref too. Wait, something one sec. No, does Bishu. Go wrong. Bishu, he said, wait, one sec. What are you doing? Oh, wait, one sec. He's back. He's okay. Don't say one sec. It's 1 minute or nothing at all. You have your one manners, second, man. And I Look click at that. Bishu calling the you orange out. Button. Where are the manners, Apollo? Так, ребят, блин, у меня микрофон выключен, я сижу тут рассуждаю, напишите, лагаю, сейчас нет, блин, вроде дропов меньше, но все равно хреново, как бы, блин, очень, что-то, все, так что, блин, не знаю, что делать. Вот. Нормально, а на 720 нормально, скажите мне. Сейчас я разверну, просто скажите, вот, я подожду, там дропы, как бы, отпишитесь, будет лагать, нет, я там... Нифига, у Тарзана 21 на 4 просто. Как это больше, чем 60%, по-моему. Так, отпишите. Хорошо. Че, ладно, врубаю там тогда пока. После игры отпишите, были ли как там, чего. Вот, что-то у меня началось просто, пока 720, по-моему, 480, по-моему, блин, что-то у меня у самого тут лагать начало немножко. Так, какая-то хрень начинается, блин. Чё за ботва? Так, вот, вроде все нормально стало только что. Смотрим, потом отпишитесь мне, как еще, посмотрим. Если нужно будет шоу-матч играть, то будет не стрим, его сможем посмотреть, я думаю. Ну вот что-то с чужих стримов, вот какая-то хрень. Ну вот что это такое сейчас было, я не знаю. Если честно. Тарзан в своем стиле, пошла база. Блин, что-то, по-моему, фигово дело. Так, ставлю 480, короче.
Что Twitch, говорят, лагает. Смотрим. Так, тоже нормально, в принципе, можно смотреть. Бишу Тарзан. Ставит проц тоже базу, ну, после гейта, и Тарзана гораздо она раньше. Здесь еще два гейта, три для надежности. Смотрим, как что здесь. Доделывается база у Протуса. Здесь пошел пилончик. Хочет он с трех гейтов еще тут подпушить, по-видимому. Видит базу. Ну, вот я не знаю, как бы тремя гейтами. Как бы да, можно нагрячь. Кстати, сейчас Тарзан он жестко напрячь может вообще, ну. Почему бы чуть пожестче макро не сделать и 5-6 гитов не глушануть его. Вот, и не видит тиран, где здесь пилон. Здесь что его нет абсолютно, пилона-то. И пойдет сейчас под пуш. Мне кажется, зилков здесь маловато очень. Нужно ставить филды, да. И убивает бункер Бишу. Очень хорошо. Хороший дэмэдж сейчас нанесет тирану. И приходится ему вообще уйти. И блокирует рабочих круто. Там мул полудохлый, нужно его добить. Добить рабочего. И вообще для Вроца это хорошо. Но там уже Старворд и... Учитывая, что у Протуса нет рабочих, тиран вернется как бы потом базой вниз и произведет медиваков, а Протусу-то чем его убить вообще? Здесь идет SCV, видит, что тут робот только пошло, всего три гейта, и что, бояться ему, бояться нечего. А там уже Старпорт, и на реактор он полетит. И газа достаточно, и по два медивака пойдет. Но так отменил тиран по раках что-то, что депо не было. Вот, а сейчас восстанавливает депошки. Посмотрим, как тут будет. Видит базу, там сейчас будет два медивака, и Тарзан наверняка сейчас передропнется просто. И если Протос сейчас же не уйдет отсюда, у него будет очень все печально, потому что лимит примерно равный. Да, и уходит он, не знаю, как понял. Опа, успевает ставить форсфилд, круто, и сентри ушло на одном хп. Это очень круто. И учитывая такой расклад, вот не показывают комментаторы, жаль по рабочим, вот у Протуса видно, что на второй базе он нормально уже добавил, и на мейне хорошо добывают. При таком раскладе может он и отбиться. Но если тиран сейчас саунд придет до колосса, будет не сладко Протусу, очень не сладко. Если он не сможет, конечно, угадать направление атаки. Но сталкера, заметьте, кстати, ждут. Но немножко не там, где нужно, лоу. Ай-яй-яй-яй-яй, ну как же так? Вовремя достаточно сбивает он медиваки. И сейчас главное поймать это все дело. Да, ловит часть войск. Красота, убивает, отводит рабочих. Блин, и нужно вот этих принять сейчас здесь, ребят. Чтобы больше рабочих они не забрели и... Тогда будет все более-менее неплохо, но заметьте, на вторую базу тоже забегают юниты, блин, и не очень неприятно, как быстро же все-таки процессовские рабочие расщелкиваются, хотя, ну вот, здесь у всех достаточно быстро они расщелкиваются.
Вот, и пока что потерям равно, но не на руку это Вродсу, что нету грейдов у него. Только плюс один, и тирану он сейчас добавит достаточно медиваков, штук 6, чтобы они энергию скопили, и потом начнет добавлять викингов. Да, вот он уже делает. Готово третье ЦЦ, по рабочим ровно. Да что Вродсу в такой ситуации делать? Нужно тирана напрягать, а как он напрячь его может? Никак. Пока что, к сожалению. Сталкерами стоит на краешке, но медивак не видит. Сейчас он убьет, кстати, Марика войсками здесь, на третьей. И, возможно, это послужит для дропа сигналом лететь на мейн, но нет, он не летит никуда. Идет мимо третьей, проверяет. Лимита больше уже у тирана, пошли ножки зилкам, вторая атака. И здание для темпларов. А у тирана уже стоит третья, и это печально очень для Тоса. Пошел дроп, убивает медивак Бищу, но не хватает войск, чтобы убить этих юнитов. И просто Тарзан выщелкивает по одному рабочему через атаку. У Зилотов-то ножек нет, а тут стимпак. Очень большая скорость движения юнитов. И отменяет третью. Да. Успел Бищу хотя бы ее отменить. И то приятно. И тут что-то надо уже делать, понимает он. То есть выходить туда или куда. Будет, конечно, шанс, если сейчас вовремя Тарзан не добавит гостятню. Продавить с штормом. Попытаться. Ну, посмотрим, как выйдет. По лимиту здесь чересчур большая разница сейчас может быть. Мне кто-то пишет батле, я сейчас проверю. Просто ГЛХФ. Сейчас увидим. Пытается Бищу все еще третью поставить, но, блин. Не катит здесь уже третью ставить. Пошли два штормовика, и можно попробовать с ножками продавить. Да, так он и делает. Надо выходить, но надо выходить через четвертую базу. Есть ли там гасты у Протса? Блин, а здесь-то все видно. Все видят этим марики. Ой-ой-ой, сейчас еще тиран может принять его здесь, лол. Так, и видит ли Бищу, что тут здесь такие обходы происходят? Наверное, не видит. Тиран пойдет в размен. И, блин, размен тирану, конечно. Ну как, на руку нет, сейчас отменит здесь базу. Заходит Бищу здесь. Нужно срочно убить туретку, чтобы колосса не пачило. И идти на майн туда. И это, блин, то, что тиран возвращается, это такой фейл. Просто жесткий. Подрезает он викингов, убивает рабочих. Здесь нужно встретить это войско штормами и... Ой-ой-ой, там есть гасты, и если он убил штормов, это очень плохо. Да, пытается Бишу здесь убить викингов. Но тем не менее, викинги убивают колоссов. По лимиту у Тоса больше, но... Тиран спас свои базы, и что здесь Протос теперь будет делать, фиг знает. Грейды у тирана 2-2, пошла третья, а у Вродса 1-0. То есть тиран сейчас подкопится опять и убьет флам. Все, Вродсу. Нет ни шторма, нет ни чего. И пошла третья, и Вродсу надо пытаться опять третью напрячь, иначе как бы... Иначе ничего не сделать.
Все правильно говорят комментаторы, очень много гастов, все будет ПМП, все будет в снайпершотах и нелегко в рот. Два шарика он забыл еще, это вообще фейл. Ой-ой-ой-ой-ой, и хочет напасть Протос. Очень зря он это хочет. Посмотрим, сможет ли Штормы здесь что-нибудь сделать. Прошло ЕМП. Даже не снайпершот, и на всякий случай Тарзан поднимает. Боится он, ну... Боится, что ЕМП не пройдет на всех Штормов, и Штормы зарешают. Ой-ой-ой-ой-ой. Пытается Протос что-то тут сделать, но, блин, очень тяжело. Но, учитывая его поставленную третью, вторую броню, может он попытаться здесь затянуть. Но, тем не менее, еще ситуация даже не равная. По моему мнению, у Тирана она в плюсе, что у него 3-2 грейда, это жесть. У него очень много медиваков, колоссов Протсу здесь даже не добавить, потому что викинги там есть уже. Вот, и когда будет медиваков там пока что 4, нужно штук 8-10, гастов там у него уже за десятку, по-моему, и с таким миксом сложно Протсу будет подраться, если только он успеет до напасть, как бы вот сейчас, 200 на 160. 40 лимита могут, безусловно, зарешать. Бишу. Бищу очень молодец. Здесь и нужно как-то сплитить, чтобы ЕМП по всем не попало, блин. Как-то одним здесь он фронтом везде бегает, блин. Ну, очень Протосу. Протосу всегда очень страшно драться с тирановскими такими вот войсками. Ну, нужно драться, почему он, ну, не хочет принять бой, я не знаю. Ой-ой-ой, Шторм здесь, блин. Это фейл. Боится Бишу почему-то сейчас Тирана, не знаю. Ну. Время сейчас работает уже на Тирана. Просвещает Тиран грамотно очень ЕМП. И вот что здесь Протос делает около этих камней, где узенький супер проход. Я не знаю. Так, и нужно драться здесь, нужно. Но вот затянул, принимал бы бой раньше, знал же, что нет. Ну, страшно, конечно. И нельзя с Тираном на рампе здесь драться. Да, и нужно заходить, размениваться, блин. Ну, что он бегает, я не знаю. Ну, нельзя, вот сейчас Тиран в узкой части придет сюда, и свои же здания помешают с ним подраться здесь. Да, и принимает бой Тиран. И принимает Протос, но очень криво все у Протоса. Грейды 3-2, и это в хлам. Лимиты у Протоса, конечно, немерено, но очень минусовой бой для него сейчас здесь произошел. Остаются только Иммортулы голые, и это GG. Уже, казалось бы, вытащил 200 лимита, но... Не принял бой там, где нужно было, когда было 200 на 160, принял уже с другими лимитами, неудобном месте. Когда гораздо больше гастов, когда накопили они энергию, потеряв все штурмовиков, а там они были, можно было попытаться выкинуть что-нибудь. И GG. Так, отпишите мне, как там дела. Лагало ли, сильно ли, как тут было все. Блин, очень много дропов здесь я вижу. Без лагов это круто.
mistakes at all, and that was a great display, like we said, from both sides of the coin there. And it looks like Vishu's decided to go over to Metropolis. I know, I will sort it out, so I'm sorry, Trance, I put my hands up, I say sorry. We will sort this game out now. И хорошая или плохая, не знаю, новость. Вот, короче говоря, сегодня шоу-матча не будет. Вот, потому что там, я так и думал, что там может быть, у них там постоянно какая-то хренотень. Зато мы посмотрим здесь все. Так, ждем. Так, на турнир, да, кстати, звали, надо проверить. Always a lot of fun. 5 tournaments in a row, kicking ass. And thank you, of course, to Scan, www.scan.co.uk, which is, and also, sorry, / today only. Just check out what they've got to offer there. There's a lot of cool... Так, нужно зарегиться здесь быстрее. Тогда уж. And we'll have a look at some more of your rigs after this. How dirty are you? Так. Не знаю, такой ли код или... Сейчас посмотрим, такой он был или нет. Зайдем на мыло. So that's kind of the reason why he had to play with minimal amounts of splash damage until the game got a lot later on. But Thorzane never really gave him breathing room to get back to the base and running properly. Yeah, it was just both of them. It was fantastic. The big point was that 3 high templar too. Yeah, like, well, the second one got sniped, one remained, which got sniped after. And like you said, he was stuck on limited amounts of gas, and as soon as those 3 went down, it just went downhill. Thorzane came bowling. Чем зарегился на турнир. Let's get this game underway now. Map number 2 of our third quarterfinal here today. We have our first semi-finalist between Maga and also none other than Lucifer. Так, где тут чек-ин? А, вот вижу чек-ин. Who's gonna be in the second semi-final? Is it gonna be Thorzane with Evil Genius just recently changed over? Or is it gonna be Dignitas Bishu? Team kill all star. Let's find out as we load так, into map вижу, number 2. Between none other, as we just said, the most recently biggest transfer within the Stalker 2 community from Mouse Sports over to Evil Geniuses, it is Thorzane and his new Twitter name, EG Thorzane, of course. He streams over his Twitch.tv / Thorzane. Look at that win rate though, 21 wins and 4 losses in his last 25 games. Так, и возвращаемся уже к игре. Where that loss was, at least at the end or in the middle. But here's another guy that's been working very hard recently on his game. It is none other than Team Dignitas Bishu. Хорошо, что стрим более-менее восстановился, не лагает. Не смотрим дальше. Здесь пока начало, я пока смотрю. Зарегился я на турнир, сыграю турнир, раз уж такого дела. Надо как-то реабилитироваться за начало галимое. Так, какой пароль? Spoon.
Давай, пароль косичнул, конечно, паролем, но... Не знаю, как здесь. Да ладно, хрен с ним. Это пароль от этого сайта, так что пофиг, как бы на него вообще. Где я буду играть турнир? Так что там есть что новый аккаунт сделаю. Так, Бичу тут как-то играет хитро через два газа и не добывает первый, то есть типа как по титановской, но не совсем. Интересная тема. Тарзан тупо в свою тему играет, там база и все. Мне кажется, с ним или мутить какой-то хитро пуш, или... Или не мутить с ним ничего, то есть базу ставить в тупую. Смотрим, в общем, игру. Так, пошел еще буст на рабочих. Пошел Нексус. Я не понял, вот все знают, как играют Тарзан в эту базу наглую. И что-то мудрят, как бы. Так, проверяю здесь бункер вещи. И собирается он третий Нексус, по-видимому, ставить. Это прикольная стратегия какая-то. Да, пошел, сейчас пойду. Ну, там какая-то точка, да, и пошел третий Нексус. Че он отменил, блин? Валькера, блин, 100 минералов на ровном месте. Это прикол, блин. Да, и... Нет. Да так с Тарзаном и надо, но я бы лучше на его месте второй раньше бы гораздо ставил бы просто. И плюс 4 гейта, 5 гейтов, все верно, обороняться как-то надо будет, но нужно экономику соответствующую создать, 6 гейтов. Нужно лучше бы одну фаржу для фотоночек, и там хоть какие-то грейды делать, там броню или что-то, и ВЦ побыстрее тоже. А, 8 гейтов и 3 базы. Интересно. Ну, он как бы очень большой масс такой обычный будет делать, но если он в определенный момент ничего не сделает, то, блин, это плохо для него будет. А тут-то пуш с гастами. Лоу. Ну, тут можно принять это. Да, Тарзана давно такого не видел. Тема. И, конечно, блин... This is the hard counter, this is exactly what it is. Well, not really, I suppose, but it's a pretty good counter to it.
Говорят, что они каунтер. К чему? Это к чему-то, ну к чему я не понимаю. Вообще, как бы, тут и тиран с одной стороны контрит это все. Ну и прото с другой это все контрит, как бы. Очень неплохо. Так, и идет тиран, если он сейчас на ходу примет его, то, блин, это жестко будет очень. И они пошли в размен друг к другу. Это Бродсу совсем не на руку в данной ситуации. Нет, возвращаться он явно уже не будет и правильно делает. Нужно заходить срочно наверх, да, и заходит. Видишь, что? Нужно срочно, да, хотя бы конкассив убить. Но все равно это решает. И заходит Тарзан на мейн. Блин, сейчас будут сбиты пилоны просто с прироста. Просто сейчас у Протас лишится всего прироста. Блин, у него много денег. Я не знаю, успел ли он юнитов там каких доварпить. Ой-ой-ой, тиран сейчас с рабочими просто отобьется. Филды он не юзает. Какой фейл, просто вкал. Это прикол. Мог все сделать гораздо лучше, Брокс. Нужно было драться с филдами, не подпускать там рабочих ни в коем случае. Так, смотрю я, что в чате. Да, там пилс у меня подлаивает мой. Так. Надо поменять пароль. Меняем пароль здесь. Ну тут понятно, что он со всеми рабами бы отбивался. В чем там прикол? У Протаса войска только вот, которое там есть, как бы. Вот, там ценный инсентив, что у них энергия есть, то есть со временем сильнее, как бы. Ну и все юниты, которые поля там. А он заходит на мейн, обрубает все пилоны, все, прироста-то больше нету в Ротсе. И, то есть ему нужно только с этим войском поговорить. Вот, так что такое дело. Так. Здесь все прошло, отлично, ждем здесь турнира этого. Ладно, пароль не считаем сообщение, а то там опять пароль будет, блин. И ждем White Rose с Хьюном. А потом уже турнирчика буду я играть, наверное, понемножку. Интересно, в один ли день проходит этот турнир или в несколько? Посмотрим. Ждем следующую игру.
Да, турнир, шоу матча сегодня не будет, в общем, в один день. Ну, придется тогда как-то разделиться между моим турниром и здесь. Новый орбит, тройная защита от Кариса. Так, откуда это идет этот звук, я не понимаю. Отсюда. Новый орбит, каждый раз после еды. Орбит, тройная защита от Кариса. Ешь пыль, жуй орбит. Ждем, короче, следующей игры. Там прям двери, экраны, что ли, друг поверх друга. Я пока отойду на секундочку, а мы ждем следующую игру. Так, я снова здесь. Ну, пока скушался бананчик. Да, шоу-матч сегодня отменяется. Вот, но 8 буду я турнир играть. Уже зарегился, прошел чекин. Комментировать буду поменьше, конечно, но...
после игры комментарии будут давать, но стрим, я думаю, раз не лагает. Так что. Что за турнир? А вот этот Empire TV. Драгона не будет, еще раз говорю. Потому что задинамили, как бы они. Да, Millennium постоянно, там, даже по HP Trophy, как бы турниру этому, там постоянно кто-то что-то динамит. Что это такое? Сейчас глянем. Че это хрена тень? Не знаю, что это такое. Ну, я не знаю, там говорили в туре, какой перерыв. Я могу как бы и сыграть, но может в любой момент игра здесь начаться, о чем все дело, как бы. В предыдущих играх как бы недолгие были, ну ладно, запускаю поиск. Здесь пока это выключаем ботву. Сыграем тогда раз. Там ничего пока нет. Вайтра будет, но не прямо сейчас. Так что я быстро успею, думаю, сыграть. Все в порядке. Вот тут тиранчик этот попадается. Я на прошлом стриме проиграл, по-моему, даже. Который поплакаться любит. Так что все нормально, я думаю, будет. Хорош лагать, блин. Не хватает минералов. Не хватает минералов. Не хватает минералов. Не хватает минералов. Карт Шакурас. Пион. Не хватает минералов. Ща быренько здесь катнем. Игра уже наверняка начнется. Еще через базу минералов. У меня желание появилось сыграть. Так и сделаем, пожалуй. Недостаточно энергии. Буст на рабочем. Приезжает он сюда. А здесь нужно гейт строить. Не хватает минералов.
Оп, тут тоже база, заметьте. Заказано, и я успеваю это заметить. Это круто. Так, у меня что-то лагать начинает. Там, наверное, и стрим тоже лагает из-за этого теперь. Он, кстати, играет, по-моему, без разведки вообще. Что не вижу я ее пока что. Кибернетка, гоу-гоу-гоу. Зелок на Силнагу. Так, здесь переводим несколько рабочих. Разбинтилась база, блин, там рабочие не заказаны, блин, опять какие-то косяки пошли. Так. Сталкер варп пошел. Пошла. Надо ставить газ. Я здесь. Будь я, мои навыки, мы. Мы. Видит он базу. Здесь сразу патроночку закажем. Гейток еще добавляем. Здесь пошла поджа. И ВЦ. Не хватает минералов. Здесь сразу атаку закажем. И рабочих. Бустим, что здесь бусты копятся. Очень подозрительно, кстати, с этой стороны пришел обсервер. Фу, ну, в смысле рабочего, вы поняли. Нужно проверить прокси-базу. Отсюда четырех переводим, точку сбора меняем. Требуется больше виспер. Я здесь, среди теней. Стокеров варпим сюда. Разместите строительство. И пару гейтов еще. Идут подряд. Здесь пошел выход от протула и от тирана. Улучшение завершено. Я здесь, среди теней. Крадущиеся тени. Ставим здесь уже базу. Не хватает минералов.
Грейды 2-1. Он ее обнаруживает, поэтому сразу же меняем. Так, армия где-то его ходит вся. Где хз пока? Тут пойдем Марика убьем. И темпларную ставим. Сбиваем дропшипы. Отличный прием дропа. Пошла третья база. Здесь ВК сюда. Отправим одного. Пусть проверит, что здесь. Да как. Нашел шторм. Жизнь за Айур. Здесь уже просто перебор. Ну как раз отсюда сейчас и переведем часть рабочих. Ой-ой-ой. Не вовремя он сюда очень заходит. Я забыл отменить еще. Заходим сюда, принимаем здесь все это дело. Так, спасаем здесь центрей. Переделаем здесь базу заново. Так, и здесь я вижу, что есть третья база. И заходим на нее сюда. Шторм есть. Так, здесь попустим базу. Блин, сюда. Я здесь, среди теней. Выходит тиран сюда. Хороший шторм на Мариков пошел. Здесь блинкаемся. Отступаем в тень. Оп, а здесь уже все плохо. Я. Отступаем в Так, нужно добавить срочно гейтов. 4 штучки. Здесь пошла добыча на третий. Блин, слил одного с энергией, все штормовика. Это я фейлик. И здесь шторм живой, смотрите. О, прикол-то, ну уже сейчас мертвый будет.
сер. Жизнь за Айюр. Вера. Месторождение минералов истощит слияние. И идем в атаку. Так, там отходит он. Ну, зато здесь все окей. Сливаем психов уже здесь. Отводим здесь уже рабочих. Разместите строение в энергетическом поле. Асан, это блан. Гасты сидят в бункере. Интересное решение. Блин, попадают по трем псиштормовикам. Сливаю в шариках. Здесь отвожу. У меня там четвертая начинает добываться. Здесь для колоссов строим здание. И фотоночки на всякий случай. Что ты при месте? Пустота. Сейчас проверим, нет ли там прокси-базы у него. Да, он, кстати, туда и полетел. Расстроим его сразу же по этому поводу. Пошли бусты на колоссов. Здесь уже заходим. Хочется посмотреть игры там. Проходит тут один шторм. Беда, и выходим сюда скорейшим образом. Так, запускаю здесь стрим заново. Здесь все вернулось, не знаю, пропустили ли мы игру или нет. Screen. Okay. And you try and keep people up to date on your screen. Alright. Try not to talk over each other. And try not to, I'll try not to make you look bad. But I can't promise. Okay, well, we're gonna start for another 4 minutes anyway, so... Well, hey, you're gonna shake my hand. Good luck, Apollo. Maybe the last cast you ever do. Так, скажите, сейчас я играл, лагало сильно или нет? Even though this is organized by Team Dignitas, I have no association with Team Dignitas, nor do I think they're a nice organization, and OD is a daughter's money. So. Так, сейчас гляну про поводу дрогов. Да, тут, блин, много их, конечно. So, would you, any thoughts for this matchup at all? Honestly... Protoss versus Zerg, at least. We call it PBZ in the industry. You don't have to,
But yeah, I'm really looking forward to the match. Be interesting to see how White Ra plays. This is going to be a Tremrix or Semler. Do you reckon you can cast better than Semler? What? Semler casts? I only know him from the awkward guy from Assembly. I've never seen anything else. Так говорят, лагало. Это, конечно, плохо. Alright, so these guys starting in just a few moments time. Fourth quarterfinal of the day. Давай, видимо. Semifinals as well. Which is gonna be. Who is it gonna be? Thorzane versus Hyun. Let me just message Thorzane before we get this underway. You are correct, well done. Так, White Ra уже проиграл, что ли, тут говорят. Какая-то хрень сегодня с интернетом или с чем, я не понимаю. StarCraft's a bit boring, isn't it? It's a very blue game. Nothing much is happening right now. Alright, so I'm almost ready to begin. Are you almost ready? I mean, you're definitely ready, so I'm not gonna ask that, so it doesn't matter. What's the first? It's alright. Что-то говорили про Хьян и Тарзан, значит, White Ra пришел, может быть. Stop scrambling around. White Ra's talking in chat. Says someone hurry up. He doesn't say that. Oh, he says someone hurry up question mark. So he said it's a question. Know. He doesn't know what. White Ra knows everything. Hi White Ra. It's too good here. I still owe you money. But так, ребя, блин. Короче, что-то. Twitch TV. We took everybody out to a club, and it was cash only. It's really funny. I just told him I owe him money, and he just goes, "Hee hee. Hope we can meet on DreamHack." В общем, ребя. I better pay him before he turns up. And White Ra paid everybody to enter the club, because no one had cash, and White Ra was the only one. Наверное, придется. На сегодня завершить ближайшие минуты. Потому что с интернетом что-то как бы хреново и нафиг это нужно. Все, я поиграю турнир. А завтра уже тогда, я думаю, будет что постримить. И постримлю завтра просто какие-нибудь игры. А вы посмотрите. Let's face it, studio's not going great. We might have to diversify what we're going to do to produce some revenue. Kill people. Hey. Так, ну. I didn't put those words in your mouth. Давайте-ка тогда пока не буду выключать. Если будет, когда я турнир играть буду лагать, то меня тогда я не буду как бы стримить. Пока посмотрим здесь что и как. What did he look like? He looked like a prick. But then, what did he look like? He looked like a bit of a prick. Safe. Ah, this is hard. Business deal? We shook hands earlier. That's legit for the whole show. One handshake solidifies everything. Anything that's said for this hour. Well. Good news is Sean's still not here, so we're still together here casting the empty screen. Let's kill him. Kill Sean. How would you do that? So let's talk about if a good studio went into a kill business and Sean was our first target, how would that go? He lives in Seoul, Korea, he lives in a house. Yeah, well, it's a big problem, isn't it? Because they all kind of look the same over there.
Меня чуть-чуть подлагивало в игре, когда я сейчас играл, но не сильно, как бы. Ну, так что сейчас посмотрим, как дальше пойдет. Okay, if he wants to just make this more awkward, so we might take out Paul by accident. He's probably watching the stream. Paul speaks English. He probably translates. He's like, Paul. We could use Paul. I mean, Sean. I'm probably saying to each other, Paul's watching the stream going, go on, just pretend you're AFK for a little bit longer. See how much a Paul can take. And Sean's like, man. Probably smiles and watches the stream. Oh, he's back. That's good news. Oh, is he back? Call the guy off then. no one knows who I am in chat, by the way. Hello, everybody. I'm Sumler's brother. What? My mum does want to adopt you. Okay, whatever. I'm not gonna ask anymore. Go. That's it. It's the only word. Так, скажите, кстати, есть какое-нибудь отставание сейчас или нет, чтобы мне сориентироваться? Start the Reddit thread about me. We're about to start the game. All right. All right. We're about to start.